технологический. Потому что Максим довольно подробно разбирает, как именно технологические выборы были провалены. Как, скажем, не было нормального фандрайзинга.什么事啊？是呀，干！我叫你干嘛呢？你冇嗌？靠背啊，干啥去？干乜嘢事啊？誒，人一定係那班用吗？冇。Вот она авария, блядь. Ебать. Останавливай, тварь! Хуем, блядь, остановился. Как месяц линяет в луну. Постучали, 824, АХВМ 824, а я АХВМ 820. Есть. Ёбывай, дурак, блядь. Ой, господи, Настя, остановись.
Да. И? Ёпты, блядь! Пиздец, ёбаный Абхаз, блядь. Ми порадуємося, у мене є ще 3-літрова сьогодні з кедровим орехом, вона така, правда, с мышиным пополам.